Здравствуйте, друзья! Меня зовут Алексей, и я снимаю фильмы о городах, которые посетил. Сегодня мы в Валенсии, в третьем городе Испании. Здесь я проведу 2 дня, и прогуливаясь по городу, мы с вами посетим основные достопримечательности. Мы затронем исторические аспекты и немного поговорим о качестве жизни в этом городе. И, конечно же, находясь в Валенсии, нельзя не поговорить о национальной кухне. Оставайтесь до конца, будет интересно. А мы начинаем. Поэтому приезжайте в Валенсию и посмотрите все сами своими глазами. Дорога из Аликанте в Валенсию заняла около 2 часов на комфортабельном поезде. Билеты можно приобрести на сайте национальной компании Renfe. Ссылка будет в описании. Северный вокзал – это конечная станция монументального характера в стиле валенсийского модерна, который появился главным образом в архитектуре на рубеже 20 века. Таким образом, в Валенсии появился свой характерный архитектурный стиль, к которому в этом фильме мы еще вернемся. Продвигаясь к центру города от центрального вокзала, попадаешь на Ратушную площадь, на которой, собственно, находится мэрия. И напротив нее главный почтамт – 2 здания, привлекающие внимание своей импозантной архитектурой. И именно этот архитектурный стиль, какой-то новый, именно он притягивает, как-то привлекает внимание и заставляет просто удивляться и исследовать ту местность, где ты сейчас находишься. Здание мэрии, которое вы сейчас видите, является культурно-историческим памятником национального значения. Здание было построено в XVIII веке и первоначально служило приютом для колледжа, в котором учились девочки, не имеющие средств к существованию. В середине XIX века сюда переехала мэрия. Это здание в неоклассическом стиле имеет характерный испанский оттенок. Внутри есть элегантная мраморная лестница, бальный и конференц-зал. Среди недели с 9 до 2 эту мэрию можно посетить бесплатно, ссылка в описании. Также в здании расположен исторический музей, в который тоже не нужно покупать билет. Вы также можете выйти на балкон мэрии и полюбоваться на эту площадь с ее вот этим обилием валенсийского модернизма. Ну посмотрите сами. На привокзальной площади мы видели стадион для корриды, и именно эту тему хочется сейчас немножко затронуть. В древние времена бык в Испании символизировал силу и плодородие, празднуемые традициями, которые позже превратятся в известные события. Видимо, люди хотели таким образом преобладать над силой этого животного.
доказывая это в боях с быками на кориде. Сегодня это очень спорная тема, ведь в 2010 году в Каталонии был принят закон о запрете кориды, и в 2012 году он вступил в силу. В Валенсии же ее еще проводят, но не так часто, как раньше. Только по крупным праздникам, таким как фестиваль костров Las Falles или на Новый год. Цены от 50 до 200 евро. И эта тема будоражит общество. Есть аргументы с обеих сторон. С одной стороны, это традиции и большой бизнес, с другой стороны, это отношение к животным и гуманность. На самом деле голос людей имеет значение, когда люди собираются все вместе и выражают свое мнение, потому что во многих регионах Испании кориды стало намного меньше. А что ты думаешь на эту тему? Твои за и против? Напиши в комментариях. И возвращаясь к теме валенсийского модерна, нельзя пропустить местный рынок, который является самым большим в Европе. Его здание является одним из объектов этого архитектурного стиля. Центральный рынок Валенсии занимает обширную территорию, более 8000 квадратных метров. Он имеет два этажа, в архитектурном оформлении которых преобладает эклектичный или смешанный стиль. Привлекает внимание крыша строения, ее оригинальные купола и покатые кровли разной высоты. Интерьеры здания оформлены с помощью разнообразных материалов, таких как железо, дерево, керамика, что и характерно для валенсийского модерна, и также полихромная плитка. Красоту комплекса особенно подчеркивает свет, проникающий через крышу, и витражные окна. В общем, практически идеальная чистота, колоссальные размеры здания с огромным выбором продуктов, интереснейшая архитектура здания. Когда поднимаешь голову и видишь эти купола, рот открывается сам собой от удивления. Делают из этого места центр притяжения. Обязательно посетите. Помимо этого, вы можете найти там много вкусностей и попировать. Расцвет Валенсии 15-16 веков связан непосредственно с торговлей шелком. Перед вашими глазами здание шелковой биржи, представляющее собой шедевр поздней готики. Сначала это был дом торговли маслом, но когда осознали, какие богатства приносит торговля шелком, здание переименовали. Зайти внутрь, почувствовать дух той эпохи можно за символическую плату. Входной билет с аудиогидом на разных языках обойдется вам в 2,25 евро. Круглая площадь Редонда де Валенсия – одно из тех мест с аутентичным характером, которые обычно не входят в типичные туристические маршруты. Проходя через самые известные места Валенсии, проходя через вот эти маленькие узкие улочки с большим количеством магазинчиков, сувениров и так далее, ты случайно натолкнешься на эту маленькую площадь, потому что площадь Редонда де Валенсия скрыта окружающим ее комплексом зданий, поэтому ее фактически не видно. Эта интересная площадь 19 века задумана с целью ее использования для торговли и имеет круглую форму, образующую замкнутое пространство.
Площадь также известна под названием Клот или отверстие. На нижних этажах окружающих ее зданий расположены магазины, где можно приобрести самые разные товары. А утром в воскресенье здесь проводится рынок, и здесь собирается много бабушек, дедушек с торговыми сумками, и они закупаются на целую неделю. Рядом с круглой площадью находится одна из главных площадей города – Пласа де ла Реина или Площадь Королевы, которая была названа в честь первой жены короля Альфонса XII, и поэтому ее полное название – Пласа де ла Реина Мария де лас Мерседес. Это одно из самых оживленных мест города с большим количеством кафе и ресторанов. На ней расположен знаменитый кафедральный собор и примыкающая к нему башня Миколет, с которой открываются потрясающие виды на город. Я вам их покажу. В кафедральном соборе хранится святая чаша вечери Господней, единственная в мире официально признана Ватиканом. Предполагается, что это действительно подлинная чаша, которую Христос держал в руках во время Святой Вечери, и в которую после смерти Иисуса Иосиф Аримафейский собрал кровь с его ран. Ну а сейчас несколько секунд предлагаю полюбоваться на прекрасные виды на город с башни Миколет. Совсем рядом с площадью Королевы, буквально на другой стороне кафедрального собора, расположена Плаза де ла Вирхен, красивая и исторически значимая площадь. Это одна из старейших площадей Валенсии, история которой восходит к временам Римской империи. Она была центральным местом встреч на протяжении столетий и представляет собой смесь архитектурных стилей, включая готику, барокко и романский стиль. Площадь названа в честь Королевской базилики Святой Девы Марии, покровительницы отверженных, выдающейся церкви в стиле барокко, в которой находится почитаемая статуя покровительницы Валенсии. Базилика Девы Марии была построена в XVII веке в знак благодарности Девы Марии за прекращение чумы, опустошившей город. Грандиозный фонтан, расположенный на площади, известен как фонтан Турии. В верхней части фонтана вы можете увидеть скульптуру, изображающую реку Турию, которая когда-то была важной рекой, протекавшей через Валенсию, но русло было преобразовано в знаменитые сады Турии. Об этом в следующем сюжете. Пласа де ла Вирхен – это яркое и оживленное место, особенно во время фестивалей и мероприятий. Это отличное место, чтобы познакомиться с местной культурой и увидеть, как валенсийцы собираются вместе, чтобы отпраздновать различные традиции. Передвигаясь по улицам города, обращаешь внимание на мелочи в архитектуре, которые в итоге создают такой специфичный облик города. Обратите внимание на эти стильные металлические решетки, на элементы фасада, выполненные из дерева, и на эти дубовые двери. Ну разве не здорово это все смотрится?
на небольшие фонтанчики, которые символизируют исторические моменты. Эти красивые фонари. Площади, изобилующие смешанной архитектурой. Все это создает такое впечатление какой-то особенности. Наверное, это и есть валенсийский стиль. Недавно Валенсия получила статус зеленой столицы Европы, и это не случайно. Вот прогуливаясь здесь в городе всего лишь несколько часов, я уже увидел много парков, много небольших сквериков, очень зеленые, с пальмами, с большими деревьями, с фонтанчиками. И вот сейчас я пришел в большой парк, который называется парк Турии. Это центральный городской парк, он очень огромный. Вот просто посмотрите, там не видно конца ни в одну сторону. И этот парк был сделан после 1957 года, после событий этого времени, трагических. Здесь протекала река Турия. И она вышла из берегов в этот год, и было очень много жертв. И после этого было решено перенести русло реки за пределы города. А на месте старого русла они организовали здесь вот этот огромный парк. И на самом деле это просто оазис для большого города, поскольку мы знаем, что Валенсия — это третий город в Испании, по величине достаточно большой, здесь очень много людей. Здесь, в этом парке, можно заниматься абсолютно разными вещами. Спорт, конечно, спорт. Здесь есть велодорожки, здесь есть спортивный клуб прямо на территории парка. Я не знаю, в какую лигу он входит, но футбольный клуб здесь есть. Здесь есть поле для регби. Здесь есть много детских площадок. Вот я смотрю, здесь пока я не вижу, но иду в сторону футбольного поля, в сторону поля для регби. Здесь есть беговые дорожки. И причем они не просто асфальтированные, они специальные с покрытием, которые берегут ваши суставы, ваши ноги, ваши мышцы при беге. То есть все просто так, как нужно. Все то, что есть для жизни. И это в центре города, буквально в 10 минутах пешком от самой центральной площади. И не здорово ли это? Иметь в центре города такой оазис с одной стороны, с другой стороны 15 минут пешком, и вы на пляже, и вы на море. Это просто прекрасно. Вот посмотрите, здесь на информационных стендах есть обозначения в парке, которые, То есть вот есть места, первое, где только для бега, эти беговые дорожки. Второе, здесь запрещено на велосипеде, то есть беговые дорожки предназначены только для тех, кто бегает. И указание воды. Через 200 метров, допустим, там будет крантик с питьевой водой. Здорово, все понятно. Друзья, перед вашими глазами башня Серранос. Это точная копия городских ворот римского периода. Она находится прямо около парка, по которому вот я сейчас гуляю. Очень удобно гулять по парку. И также можно посетить эти ворота, подняться наверх и посмотреть, какие там виды на город. Вам это обойдется в 2 евро.
Вот вы представьте, если так подумать, да, сейчас я нахожусь наверху вот этой крепости, вот этих ворот, и вот эти ходы, то есть это была крепость, это был вход в город. То, что вот этого всего не было, да, там было, наверное, пустое место, просто вот здесь был вход. И вот здесь ходили, как их уж назвать, стражники с копьями, стрелами, с камнями. Они смотрели, не приближается кто-то ли из врагов, да, и если кто-то приближался, начиналась битва. Вот отсюда они стреляли стрелами, кидали камни или лили там раскаленную что-то воду или каучук или что-то такое. То есть вы представляете, сейчас вот мы здесь просто имеем возможность просто гулять, просто смотреть и тем самым вот соприкасаться с этой историей. Несмотря на то, что это копия, да, вот, но все равно это та атмосфера, это тот дух, вот смотрите. Я не знаю, как у вас, но у меня вот в такие моменты осознания меня пробирает. Меня прям пробирает, и я впечатляюсь очень сильно. Ну вот мы и на самом верху этих ворот. Можно насладиться красивыми видами города. Посмотрите. Весь центр города у нас перед глазами. А вот и наш большой парк. Люди бегают, люди катаются на велосипедах, дети играют на детских площадках, взрослые отдыхают просто лежа на газонах под деревьями в теньке. А вот вдали, кажется, я вижу поле для регби, о котором я рассказывал немного ранее. А я продолжаю передвигаться по городу и находить интересные и красивые места. И вот сейчас я в Королевских садах, которые находятся рядом с тем парком, который был основан в старом русле реки. Так вот, в этих Королевских садах это очень огромная территория. Выглядит она более ухоженной, более зеленой. Вот так вот. Здесь есть небольшой прудик. Здесь есть теннисный корт на территории этих садов. Здесь вижу, вон там большая сцена, видимо, это тоже такое культурное место, где проводят культурные мероприятия. Также на территории этих садов находится научный музей. Вот все в одном месте. И это находится буквально там в 10-15 минутах шаговой доступности от центра города. Это еще раз подтверждает вот этот статус зеленой столицы Европы. Здесь очень много зелени и воды. Гуляя по городу, мое музыкальное нутро интуитивно вело меня на концерт на открытом воздухе. Многие, наверное, знают, что в прошлом я профессиональный музыкант, и поэтому не могу пройти мимо звучащей музыки. К сожалению, я попал на самый конец выступления, но застал это фееричное состояние радости у публики.
Друзья, мы с вами находимся на территории города науки и искусств. Это громаднейший проект в Валенсии, который был выполнен много лет назад. И он состоит главным образом из 5 объектов. Это оперный театр, обсерватория, галерея или сад, музей науки, который находится у меня за спиной, и океанариум. Кстати, самый крупный океанариум в Европе и второй самый крупный океанариум в мире. Если посмотреть на этот проект критически, то можно оценить его по некоторым параметрам, таким как, например, для постройки такого громадного объекта нужны огромные финансы, миллионы, может быть, миллиарды евро. И нужно сказать, Валенсии это удалось. И удалось это в достаточно короткие сроки, потому что между первым и последним объектом всего 7 лет. И это достаточно короткий срок, согласитесь, при таком размахе. Поэтому здесь ставим плюсик. Следующий критерий – это насыщенность вот этих объектов интересными проектами. И здесь, к сожалению, нужно сказать, что опыт не очень удачный, потому что всего лишь 2 объекта проводят постоянно какие-то мероприятия. Это океанариум и это оперный театр, в котором проходят концерты разных уровней. Третий критерий можно назвать, насколько все вот эти объекты поддерживаются, да, в хорошем состоянии. Потому что если где-то пошла трещина, где-то пошла ржавчина, потому что меняется погода, очень влажно, и виды этих объектов становятся не очень хорошими. И здесь нужно сказать, что объекты выглядят вот так, плюс-минус, да, так скажем, половина на половину. Здесь тоже небольшой минус мы ставим Валенсии. И четвертый и последний критерий – это актуальность или устаревание этого проекта. Вы знаете, по моему мнению, вот когда я начал входить на территорию этого объекта, я был немножко поражен вот какой-то футуричностью, да, вот этих зданий, необычностью. И поэтому, если бы я не знал, что вот весь этот проект был закончен около 25 лет назад, то я бы не сказал бы, что это такой старый проект, да, то есть для меня это было вот как будто он сейчас достраивается, где-то вот там ведутся работы какие-то дополнительные, поэтому в этом смысле идея и концепция этого проекта, она очень удачная, здорово. Но некоторые города, расцвет которых был именно при маврах, они потеряли свое такое влияние, значение после реконкисты. Например, город Кадис. Во времена мавров это был один из самых величественных и значимых городов во всем мире, представьте себе, после Константинополя. Но после реконкисты все это сошло на нет, либо стало в очень незначительных размерах, потому что были нарушены торговые пути. Во времена арабов из Кадиса в арабские страны поставляли ценное оливковое масло, пшеницу и другие товары. После прекращения этой связи, естественно, поток денег прекратился. Сейчас город Кадис – это небольшой, приятный городок со своим историческим наследием. Но Валенсия, являясь одним из крупнейших городов Испании, она сумела удержаться, сумела сохранить вот этот статус одного из самых главных, красивых и развитых городов в Испании. Поэтому приезжайте в Валенсию и посмотрите все сами своими глазами. Гуляя по улицам города,
случайно натолкнулся вот на этот музей, вот таких фигур, вход в который бесплатный, свободный. Ссылку на музей вы найдете под видео. Очень впечатляющие, большие фигуры. Там есть второй зал. О, вы только посмотрите. Вы только посмотрите, это очень впечатляет. Это похоже на старинные колесницы. Это уникальный музей, расположенный в историческом центре Валенсии. Его фонды охватывают всю символику и традиции крупнейшего фестиваля города, который проходит по его улицам с 1355 года. Вы только вдумайтесь. В музее хранятся такие предметы, как скульптуры, фигурки, экипажи, повозки и документы, принадлежавшие традиционным процессиям фестиваля. Самые старые экспонаты деревянных скульптур, запряженных лошадьми, датируются 1373 годом. Находясь в Валенсии, нельзя обойти тему традиционной еды. Я затрону самое интересное. Конечно же, нужно начать с паэльи. Паэлья – это национальное блюдо испанской кухни, родиной которого считается именно Валенсия. Основой этого блюда составляет рис, подкрашенный шафраном. В блюдо добавляется оливковое масло, морепродукты, различные овощи и мясо птицы. Наименование блюда исходит из латинского языка «пателла», что означает «сковорода». Просто пальчики оближешь. Напиток, который я попробовал впервые в жизни, называется орчата. Орчата – название нескольких видов безалкогольных прохладительных напитков, приготовляемых из молодого миндаля, кунжута, риса, ячменя или клубней чуфы. В Испании орчаты называют, как правило, напиток, приготовленный из размолотых или истолченных клубней чуфы, воды и сахара и подаваемый охлажденным. Считается, что идея приготовления орчаты из чуфы возникла в период мусульманского присутствия в Валенсии. Это было с 8 по 13 века. Другой не менее популярный напиток называется агуа де Валенсия, дословно валенсийская вода. Коктейль, приготовленный на основе кавы или шампанского, апельсинового сока, водки и джина. Вот такая гремучая смесь. В общем, он подается в кувшинах различных размеров и пьется из широких бокалов для коктейлей. Галисийский художник Константе Хиль прибыл в Валенсию в 1948 году и руководил пивоварней. Однажды группа постоянных баскских клиентов заведения попросила у Константе агуа де Бильбао. Это другой такой национальный напиток для региона Бильбао, который характерный в этом городе. По случаю победы Атлетико Бильбао в Кубке Испании в 1956 году. Константе предложил им вместо этого попробовать агуа де Валенсия. Они согласились попробовать коктейль и не прекращали его пить во время последующих визитов, потому что им очень понравилось. С тех пор напиток только набирал популярность. Наряду с орчатой де чуфа это один из самых знаковых напитков валенсийского лета. Посмотрите, вот, казалось бы, безобразная стена, да, с какими-то граффитями, с какими-то наклеенными плакатами дурацкими. А здесь вот такое чудо.
Друзья, вот и настал момент завершать это видео. Честно говоря, мне немного грустно, потому что город принял меня очень тепло и вот как будто бы обнимал меня своей атмосферой. Но за эти 2 дня мне удалось посетить очень много прекрасных и просто великолепных мест. И я надеюсь, в этом видео мне удалось передать вот эту суть, вот эту атмосферу и дух этого старого города. В описании к этому видео вы найдете ссылки и рекомендации. И вы знаете, мне не хотелось бы становиться для вас обычным классическим гидом. Мне больше по душе роль друга, который поддержит, поможет, опять же поможет организовать ваше путешествие. А получается ли это у меня, вам судить. А чтобы мы не потерялись, подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик, ведь ваша активность очень сильно поддерживает мою деятельность. И напоследок, давайте еще раз полюбуемся красотами вот этого великолепного южного города Валенсия. А я прощаюсь с вами. Берегите себя. Всего вам хорошего. Пока-пока.